сердце души хотим пожелать вам, прежде всего, огромного-огромного счастья. Счастье для каждого человека – это свое понятие. Но вот с моей точки зрения, главное, чтобы у вас была любовь, главное, чтобы вы были здоровы и благополучны. Чтобы вы были терпимы друг к другу, и чтобы вы на всю свою жизнь принесли вот вашу любовь на долгие-долгие годы. Дорогие дети, я поздравляю вас с вашим торжественным днем. Слов нет, а не чувствую. Честное слово говорю. Желаю вам крепкого здоровья и счастья огромного. Детей побольше. Для блага нашей Родины и нам с вами. Ну и всего чего, что вам захочется самим. Для вас у нас несколько заповедей, для тебя, Денис, и для тебя, Женечка. Ну, начну, наверное, с главы этого дома, с Дениса. Денис, неважно, я считаю, что главное в доме – это муж. Денис, для тебя я не буду все перечислять, но самое главное. С ненаглядной половинки бережно сдувай пылинки. Не жалей трудов и сил. Дом, чтоб полной чашей был. Женщины ушами любят, лишним комплимент не будет. Не будет. Ты, любимый, доверяй, ревностью не докучай. Ну, достаточно, я думаю. Теперь женщины. А мы сами представим дом. Женщина, тебе. Почитай свою свекровь. Попусту. Прикословь. Помни, вкусная еда мужа уложит всегда. Деньги очень любит счет, строгий им в виде учет. Любит ласку род мужской, это главный козырь твой. Ты почаще улыбайся, мужем только восхищайся. Самые любимые, самые дорогие, самые родные. Сегодня у вас самый радостный и счастливый день, день вашего бракосочетания. И пусть этот день навсегда останется в памяти символом любви, верности и уважения друг к другу. Милые мои, куда бы ни забросила вас судьба, никогда не забывайте тропинку к родительскому дому. Многое вам подскажет ваша любовь. Многому научит жизнь, но нужен будет и добрый совет. Всегда помните, что хлеб родительского дома самый вкусный, а совет родительского дома самый нужный. Я вас очень люблю, папа вас тоже поздравляет. Мы звоним его. Он позвонил, дочь. Берегите друг друга, от обид согревайте. Берегите друг друга и страдать не давайте. И любите друг друга без притворства и лести. Берегите друг друга и всегда будьте вместе.